Эту проповедь, я думаю, нам не стоит на YouTube выкладывать. Подумают, что это страшный злой проповедник, который всех ненавидит. Итак, Ефесянам 4:30. «Не огорчайте Святого Духа Божьего, которым вы были запечатлены для дня искупления». Здесь все зависит от присутствия Духа Божьего. Его жизнь, Его слава, Его помазание, оно не от красноречия проповедника. Оно не от образования семинарского, которое проповедник имеет. Оно не от способности час говорить религиозными штампами. Оно от помазания. И когда мы огорчаем, или мы угошаем, или мы что-то делаем с этим помазанием, мы просто выталкиваем из наших церквей Божье присутствие, Божью силу, Божью жизнь, Божье исцеление и все остальное. Все, в чем мы нуждаемся от Него. Он говорит, не огорчайте Святого Духа Божьего. Второе место Писания у нас есть. Там написано, Духа не угошайте. Духа не угошайте. Это призвание к тебе, на твою жизнь. Это призвание к церкви, на жизнь церкви. Это призвание к нашим собраниям или призыв с небес. Бог говорит, хочешь моей славы, не угошай, не огорчай. И у нас есть переводы с греческого. Что такое угошать или что такое огорчать? Давайте посмотрим перевод с греческого этих слов или расширенное понимание этих слов. Стеснять, тяготить, печалить, огорчать, терзать, мучить. И другое у нас есть. Тушить, гасить, угошать, подавлять. У вас у всех дома есть печки. Знаете, что такое огорчить Духа Святого или угасить Духа Святого в собрании? Это когда горит огонь, а ты берешь ведро воды и просто выливаешь на этот огонь. И все, что ты можешь увидеть, это черные угли и вонища, и вонючий дым, который от этого огня остался, и больше ничего. И знаете, это предупреждение не зря Бог говорит сегодня к своей церкви, чтобы мы не угошали, чтобы мы не оскорбляли, чтобы мы не тушили Духа Святого в наших собраниях, потому что часто из-за нашего неведения, так как мы привыкли, так как мы думаем, что это правильно, так как мы думаем, что это нормально, мы нашими действиями можем даже иногда неосмысленно, неосознанно угошать Духа Святого. Иногда, так как это уже стало частью церковной культуры, мы ведем себя определенным образом, и то действие, которое мы делаем, оно может угошать Духа Святого в нашей жизни. Хотите сегодня услышать, что может угошать Духа Божьего в твоей жизни и в жизни твоего собрания? Хотите это услышать? Так, у меня есть 4 пункта, и мы поговорим об этом. Это 4 пункта, которые связаны с нашим отношением к разным вещам в церкви. И первый пункт – это мое отношение к Его присутствию. Итак, твое отношение к Божьему присутствию сформирует или произведет определенное действие в твоем собрании. Что это значит? Знаете, когда мы говорим о Божьем присутствии, когда мы говорим о месте, где это Божье присутствие должно культивироваться, это всегда говорится о Церкви Божьей. Библия говорит, когда мы вместе сходимся порознь, мы члены церкви, но вместе мы собрание, мы церковь, и Бог хочет там умножать свое присутствие на каждом нашем собрании. Но то, как Божий народ относится к этому присутствию, будет влиять, будет ли там вообще это присутствие, или оно будет угашено, оно уйдет, и все, что останется, это вонючий дым от того огня Духа Святого, который должен был бы быть на этом собрании. Знаете, когда мы приходим в наши собрания, и все начинается с того момента, когда у нас собрание начинается, мы говорим, приходите в 10 часов. И люди приходят в 10:15, 10:20, 10:30, 10:95, но никак не к 10. Это отношение, которое мы изначально, сразу же, еще ничего не началось в нашей жизни, мы еще не попали в собрание, но мы уже показали свое отношение. Мы пренебрегаем Богом, мы пренебрегаем Его поклонением, мы пренебрегаем Его присутствием. И знаете, я всегда задаю вопрос, особенно молодым людям. Я говорю, тебе пришло приглашение, к примеру, получить визу американскую. Это мечта твоей жизни. Америка, Нью-Йорк, Чикаго, Ош, Падабау, Майами-Бич, купаюсь, плаваю.
загораю, красавчик. Это вся твоя, знаешь, это вся твоя мечта. И тебе говорят, приди в американское посольство к 10 часам. И ты такой проснулся в 7 утра, тебе к 10 в американское посольство. Вот такой, думаю, такси вызову. Я знаю, мне 5 часов ехать, а к 12 подъеду, нормально. Что, этот консул, он же там всегда. И ты приехал в 12 часов, и то, если доехал за 5 часов. Тук-тук, я ваш друг, пустите. Время ушло. Я знаю, каждый из вас, если вы получили примерно такое приглашение, связанное с вашим образованием, связанное с какой-то крутой работой, связанное с переездом в Соединенные Штаты, связанное еще с чем-то, вау, вы будете там в 9. Вы будете там в 9, вы будете там молиться и умолять Бог, чтобы все нормально прошло, чтобы все хорошо было. И ты там уже без 15:09, ты уже будешь стоять на очереди к генеральному консулу Соединенных Штатов Америки. Так или не так? А кому ты приходишь поклоняться сюда в воскресенье в 10:30, в 10:40? Кому? Что за царь царей у тебя в голове тогда? Знаете, сколько в наших церквях вот этого унижения Бога, Его Слова. Мы говорим о священном Слове Божьем. И когда провозглашается священное Слово Божие в церкви, я замечаю, что делают Божьи люди. Один играет. Играем в игры. Ты думаешь, если я это увидел, Бог это не заметил? Иногда проходишь по рядам или заходишь потихонечку сзади и подходишь к человеку, он в инсте ковыряется. Он постит чьи-то фотки, и ты думаешь, ты что творишь? И знаете, это повсеместно встречается в церквях. Есть вот такие вот анклавы, прям церковные анклавы. Например, впереди сидят люди жаждущие, дальше бодрствующие, чуть-чуть дальше спящие, а там где-то в конце двоечники, анклав. У них общение свое, у них там туса своя. Они даже не замечают, что происходит впереди. У вас бывает так в церкви? Здесь проповедуется слово, первый ряд что-то пишет, второй ряд еще как-то нормально, а там дальше уже смотришь, ребята видят вещий сон. Он уже в откровениях, он с небесами соединился. А где-то там люди пьют водичку, общаются между собой, у них туса своя, они рассуждают, прикинь, он в каких-то странных штанах, кроссовках и неподходящей футболке. Ну нет у меня другой футболки, перестань меня там осуждать. Да нет, не к тому, что купи новую, а к тому, что закрой свой рот, сосредоточь свое сердце и слушай, что говорит тебе Бог сейчас через того, кто проповедует Слово для тебя. Знаете, вот это вот непочтение к Богу Всемогущему, оно может проявляться в разных вещах. Мы можем вести себя перед людьми, которых мы уважаем, с почтением, с уважением, а перед Богом как полные идиоты. Когда мы читаем, как Божьи мужья встречались с Богом, книга пророка Даниила, давайте посмотрим это местописание. Что происходило, когда люди попадали в настоящее присутствие всемогущего, невероятного Бога? Они искали Его всем сердцем, они жаждали Бога. И здесь написано 8:15, книга пророка Даниила. «Пока я, Даниил, видел видение, я старался понять его, вот предо мной встал некто, в облике человека. Небесное присутствие пришло к нему в виде архангела Гавриила. И этот архангел, Библия говорит, что Даниил услышал над каналом Улай человеческий голос, зовущий: «Гавриил, объясни ему это видение». Когда он подошел к тому месту, где я стоял, я испугался и пал ниц. «Сын человеческий», сказал мне он, «пойми, что это видение относится к концу времен». Когда он говорил со мной, я упал ничком в глубокий обморок. О Боже, что с твоей церковью? Иногда задаешь вопросы, и знаешь, сам себе не можешь найти ответ, когда ты видишь во время поклонения сидящих людей, которые заняты всем, кроме поклонения, которые уже настолько устали, они пришли уставшими на поклонение. Они уже не знают, что им делать, и думают: Господи, зачем я приперся к 10, надо было идти к 11, когда меня будет проповедник развлекать. Мне так сложно в Твоем присутствии находиться. Я уже не знаю, чем мне заняться. Друзья, с нами что-то не то. С нами что-то не то. Когда я вижу людей во время поклонения, бродящие вон там, и типа они молятся: братан, с тобой что-то не то. Вот здесь культивируется присутствие Божие, здесь ищи Бога. Я не могу поклоняться со всеми. В тебе бесы тогда. В
тебе бесы тогда. Сделай так, чтобы сегодня из тебя эти бесы ушли, а не ты с этими бесами уходил во время поклонения. Ребят, знаете, давайте не будем обманываться, давайте будем честными. Если мы приходим поклоняться всемогущему Богу, и в нас, знаете, в нас нет страсти и понимания, что мы делаем, с нами что-то не то. Когда ты приходишь на это собрание, ты можешь не чувствовать Духа Божьего, ты можешь не чувствовать Его присутствие, ты можешь не чувствовать все, что хочешь, ты там можешь чувствовать обиду, горечь, злость на своих детей, ты можешь чувствовать раздражение на обстоятельства, которые тебя окружают. Но здесь Бог говорит, когда ты приходишь в Его присутствие, сначала про вино, потому что некоторые, они питаются своей болью забить алкоголем. Они пытаются чем-то обкуриться, они пытаются чем-то обколоться, они пытаются чего-то там насмотреться. Не делай этого, потому что это не принесет ничего в твою жизнь, кроме разорения и разрушения. Делай то, что там написано. Лучше исполняйся Духом. Как? Следующий стих нам говорит, как? Там написано, наставляйте друг друга псалмами, гимнами, духовными песнопениями, пойте и прославляйте Господа в ваших сердцах. Нас сегодня вот эти люди, стоящие за микрофонами, наставляли, они нас вдохновляли, чтобы вместе с ними мы поднимали руки и поклонялись Богу. И Библия говорит, когда ты пришел сюда, ничего не чувствуя, но ты начал по вере делать. Поклоняться Ему, искать Его, жаждать Его. Ты просто сказал всем этим бесам во имя Иисуса Христа, я не выйду, пока я не найду присутствие Божие. Ты встал на колени, ты ничего не чувствуешь, но ты делаешь то, что Библия говорит. Поешь, прославляешь Господа в своем сердце. Поверь мне, здесь умножится присутствие Божие, прежде всего для тебя самого. Некоторые люди говорят, я прихожу поклоняться Богу. Я не знаю, о чем эти люди поют. Они поют на незнакомом языке. Пой себе и Богу тогда. На знакомом языке, пой на языках, закрывай глаза, взывай к небесам. Это то место, где ты можешь вопить. Это то место, где ты можешь орать. Это то место, где ты можешь сегодня по-настоящему славить Царя Царей. Друзья, так важно, как мы относимся к Его присутствию. Так важно, хотим ли и жаждем ли мы этого присутствия. Знаете, я достаточно долго служу в церкви. Я достаточно много знаю разных людей. И когда я читаю это место Писания из книги Откровений, когда Иисус говорит к одной из самых крутых церквей первого века, и Он напоминает этой церкви, это Откровение 2 глава, 2 стих, Он напоминает, и Он говорит, я знаю твое прошлое, ты был крут. Он говорит, я знаю твои дела, твой труд, твою стойкость, это то, что было в прошлом. Это то, чем этот человек когда-то жил, в чем он когда-то двигался. Он говорит, я знаю, что ты не можешь мириться со злыми людьми. Ты проверил тех, кто выдает себя за апостолов, и нашел, что они лжецы. Я знаю, что ты стоик, что ради моего имени перенес трудности и не изнемог. Про многих верующих, особенно древних верующих, можно так сказать. Я знаю, из чего ты вышел, кем ты стал, как ты прорывался, как ты постился, как ты искал Бога. Но, когда он говорит о настоящем, что стало с этой церковью, с этой общиной? Но мы можем, как люди, это применять к себе. Он говорит такие слова, но у меня есть нечто против тебя. У Бога претензия. Бог упрекает. Бог говорит, мне противно, что есть внутри тебя. И Он говорит, ты оставил свою первую любовь. Вспомни высоту, с которой ты упал. Раскайся и твори дела, которые ты делал прежде. Знаете, друзья, ты когда-то мог поклоняться Богу, ты когда-то вот сюда выбегал вперед, вставал на колени, искал лицо Божие, ты когда-то прорывался, ты когда-то был человеком горящим, но потом каждому из нас, каждому приходит такое состояние, когда ты чего-то достиг, и ты как будто бы, знаете, вот я здесь когда-то питался одной картошкой, и когда мне давали колбасу, приходили какие-то люди, резали сыр, колбасу, я был вне себя от счастья, когда я ел этот сыр, ел эту колбасу, и думал, вау! Я был голодный. Знаете, с нами интересные вещи происходят. Мы каждый, вот те, кто приехал сюда, мы каждый вечер едим мясо. Берите от меня это мясо. Я понимаю, друзья, не всем легко питаться постоянно мясом, но прикиньте, как быстро мы можем зажраться. Уберите от меня это мясо.
Смотреть на него не могу. Ты еще недавно трескал картошку и был бы счастлив просто с жиром, с каким-нибудь бараньим это все поесть, чтобы хоть мясом пахло. И ты зажрался. А знаете, в духовном мире точно так же с нами случается. Ты приходишь к Богу в Его присутствие. Ты ищешь Бога через Писание. Ты читаешь и днем, и ночью Слово Божие. А потом зажрался. Тебе уже не интересно. Я знаю. Что этот проповедник мне нового может сказать? Я уже 30 лет прихожу, слушаю одно и то же. Я уже 14 YouTube-каналов подписался, я слушаю умных людей, я уже столько всего знаю. Здесь Иисус говорит, подумай о себе, может быть, ты оставил первую любовь ко мне. Знаете, что такое первая любовь? Я вот просто хочу сказать, когда в 94 году у меня появилась невеста, я засыпал, думая о ней, я просыпался, думая о ней. Без всякого. Этот человек для меня, это, знаете, образ этого человека. Это что-то такое, к чему ты стремишься. Это самая большая страсть твоей жизни. Это твоя любовь. Ты хочешь с ней проводить время, ты о ней думаешь. Кто из вас был влюблен когда-то? Такие же вы были, правда? А потом, когда этот человек год за годом с тобой, и ты ее видел с разных сторон уже, ты знаешь ее характер, и ты думаешь, ты уже утром просыпаешься, смотришь на этого человека, как на что-то должное в твоей жизни. Это такое что-то должное в твоей жизни. Само собой разумеется, бесплатное приложение в твоей жизни. Понимаете, о чем я говорю? Христос для нас когда-то был, Он спас меня, Он коснулся меня, а теперь это какое-то должное. Я строю карьеру, я занимаюсь своим бизнесом. Христос, помоги мне, пожалуйста. Мне нужен ты вот в этой ситуации, мне нужна помощь от тебя. И все! Скажи сам себе, Господи, где я оказался за эти годы? Что со мной? Здесь Иисус говорит, вспомни высоту, с которой ты упал, раскайся и твори дела, которые ты делал прежде. Жажди Бога, ищи Его лицо, проводи время в Писании, культивируй присутствие Божие в своей жизни. Когда ты приходишь сюда, помолись где-то в углу, сядь где-то там в месте, где тебя никто не видит, говори, Бог, касайся меня сегодня, сделай потрясение в моей жизни, переверни мою жизнь с головы на ноги, сделай невероятные чудеса со мной, внутри меня. Пусть новая жажда, пусть новый голод. Я постоянно за это молюсь. Бог, новая жажда и новый голод по Тебе. По Тебе, чтобы я хотел Тебя больше, чтобы я возвращался все больше и больше к этой первой любви, когда я только встретился с Тобой, когда мне ничего не надо было, мне не нужны были деньги, богатство, вот реально я мог петь, вообще мне ничего не надо, мне нужен Бог. И это была совершенная правда, но потом приходит время, мы становимся такими заматерелыми ребятами, мы чего-то достигли, у нас что-то получилось, мы становимся важными. И внутри нас что-то меняется. Наше отношение к Божьему присутствию влияет на то, сколько Духа Божьего будет в нашей жизни и в нашем собрании. А второе, что влияет сегодня на это самое, это мое отношение к Божьему народу. Это мое отношение к Божьему народу. То, как я отношусь сегодня к Божьим людям, то, как я отношусь сегодня к тем людям, которые меня окружают, это все влияет на то, как мы культивируем Его присутствие, Его славу. Знаете, каждый из нас, мы сегодня вольны выбирать, как мы будем относиться к Божьему народу. Каждый из нас, мы сегодня имеем отношение какое-то к людям, нас окружающим. Каждый из нас сегодня, мы можем испытывать либо комфорт, либо дискомфорт от человека рядом находящегося. И кто-то сегодня включил свой телефончик, его попросили, входишь в собрание ради народа Божьего, выключи, поставь на беззвучно, а у тебя рингтон, тебе звонят, и ты же не можешь просто так заглушить свой телефон. Тебе же надо сказать, алло, да, брат, да, все хорошо, я сейчас в собрании не могу говорить долго. Я громко не могу говорить, поэтому ты, пожалуйста, извини меня. Ребят, а ты думал о человеке, который рядом с тобой сидит во время этого собрания? А ты думал о проповеднике, который, может быть, вышел, у него в голове и так еле-еле сложилась картинка. И когда ты начал, у тебя заиграл рингтон, когда ты начал базарить по телефону, по-другому я это назвать не могу. Когда ты начал просто ходить туда-сюда, у этого человека вот эта маленькая картинка и та сломалась. О чем я говорил вообще? О чем мы говорили? О чем мы говорили?
О чем мы говорили? Меня, слава Богу, не так легко сбить. Я помню, о чем мы говорили. Но иногда бывает в собрании настолько непочтение друг к другу. Знаешь, ты включаешь свой телефон на громкий режим, и когда он звонит во время собрания, это, знаете, это показательно, то, как ты относишься к людям рядом с тобой находящимся. Кто-то рядом стоит, поклоняется, а ты его начинаешь. И, братан, скажи мне, слушай, а это кто такие эти люди? Кто они? Откуда приехали вообще? Почему они швепс пьют на собрании? А почему они вот в шортах ходят, а не в штанах? И ты начинаешь поклоняющегося отрывать. Ты начинаешь поклоняющегося вырывать из этого присутствия. Посмотри на человека рядом с тобой находящимся. Знаешь, так важно, как ты относишься сегодня к этому человеку. Так важно, с каким сердцем сегодня ты относишься к этому человеку. У нас есть место Писания, 1 послание Коринфянам 14:33. Там Библия говорит такие слова. Бог наш, в которого мы верим, Он не Бог беспорядка. Он не Бог беспорядка. Перестаньте базарить во время служения. Перестаньте делать вещи, которые Богу не нравятся. Это неподходящее место. Но ты же пришел сюда не спать. Ну ты же пришел сюда не поговорить просто во время проповеди. Ты пришел что-то услышать от Бога Всемогущего. Правда или нет? Так важно, как мы сегодня относимся к Божьему народу. Либо у нас есть какое-то божественное уважение к тем людям, с которыми мы сегодня трудимся. Так важно, какое у тебя отношение к этим людям в команде. И как ты относишься к этим людям. Знаете, мы так часто не уважаем друг друга, мы даже этого не замечаем. К примеру, например, мы играем все, тут у нас есть прославление, там от каждого что-то зависит, от барабанщика маленького что-то зависит, от человека, который сидит за компьютером, да, что-то зависит. От человека, который, например, играет на клавишах, который настраивает оборудование, который занимается камерами. Это команда, командная работа. Это не мой труд, это работа огромной команды. И представьте себе, у какого-то, например, из этих людей, у клавишника, к примеру, у него сегодня настра нет. Он просто дома спать остался. В смысле? Братан, ты команду подвел. В смысле, брат? Тебя ждали здесь. Ты должен был быть в этой команде. Знаете, как бывает, да, иногда команда собирается, к примеру, на каких-то людей полагаются, они говорят, ой, я не выучил чего-то, ой, я партии свои не помню, ой, я вот это, чем ты занимался? Я работал. Я понимаю, что ты работал, но на первом месте, когда ты поклоняешься Богу, ты ищешь Его лицо, это для тебя приоритетом становится. Сделать что-то, чтобы команда созидалась, и дело команды созидалось. Это неуважение, например, к человеку из команды, когда ты просто что-то бросил и пропал. Человек, вот, например, ходил в церковь, потом пропал. А где он? Никто не знает. Нет, неизвестно. А кого-то предупредил служителю домашней группы, сказал... Нет. А из своей команды, из прославления там, или из другой команды, в которой он участвует, он сказал, где он? Нет. Это неуважение. Это такое неуважение к людям, которые на тебя рассчитывали, которые тебя ожидали, которые ждали, что ты будешь в правильном времени, в правильном месте. Да или нет? Кто из вас сегодня бизнесом занимается? У кого-то есть наемные рабочие? Как бы ты поступил с человеком, который один день проигнорил работу, ничего не сказал. Второй день проигнорил работу, ничего не сказал. Ты бы написал, ты бы заставил администратора позвонить. Куда вы делись, доктор Саша? Что с вами? Доктор Саша игнорит телефон, он просто не берет телефон. Что сделает босс? Просто уволю. Потому что это не созидающий человек. И это человек, не уважающий всю остальную команду. Он никого не уважает вокруг себя. Вообще это никуда не годится, такое отношение к Богу, к Божьему народу. Знаете, вот когда ты теряешь эту первую жажду, с тобой что-то случается. Я помню одного человека из этого города. Когда-то он покаялся через наше служение. Мы для него как отец и мать были, которые роды принимали духовные. И это были тяжелые роды. Потому что у него там такие качели были. То люблю, то не люблю. То пошли нафиг, то Христос пусть мне поможет. Там такое было, светопредставление всегда. Знаете что? Прошло сколько-то лет, этот человек заматерел. Он стал кем-то, у него что-то получилось в его жизни. Он стал там какой-то духовный гений, как ему кажется. И однажды он мне говорит, знаешь что? Я старше тебя, я хочу, чтобы ты меня называл там Петя Ава. Я говорю, знаете, я вот остановился, думаю, я это услышал или мне показалось?
Что с тобой, брат? Что случилось? Третий пункт, который вытекает из отношения к Божьему народу, это всегда упрется в твое отношение к Божьим служителям. То присутствие Божие, которое мы сегодня здесь либо культивируем, либо мы это присутствие разрушаем, оно зависит от того, как мы относимся к людям, которые нам служат, которые для нас что-то делают. Знаете, когда я готовился, размышлял об этой проповеди, я вспомнил время, когда я был дурачок, вообще молодой, верующий дурачок. Ты можешь такие вещи о себе сказать только по прошествии лет, когда вот ты в чем-то изменился, ты смотришь, думаешь, это был я, простите меня. И когда ты вспоминаешь об этом, ты думаешь, какой бред, ужас, что я делал. Я был служитель в ашерской команде, я только покаялся, буквально несколько месяцев я был верующий. И мы такие несем оборудование. И я смотрю, пастор после проповеди, он там отпроповедовал, он стоит, о чем-то думает. И думаю, что мужик стоит? Пусть делом займется. Но я такой говорю, брат, помоги нам тоже. Он в смирении взял, я помню, эту колонку, с нами потащил ее в подвал. И я такой думаю, крутой я, вот, смог. Я это сделал. Чё? Сегодня я вспоминаю с ужасом об этих вещах. Какое отношение хамское. Ой, я не согласен с ним. Помню время, когда я сидел где-то в церкви, я думал, здесь я второй по духовности после вот этого мужчины, который проповедует. 2 года я там верующий был, 1,5 года я верующий был. Я, конечно, кучу библейских школ уже закончил. Я уже умный в своей башке был. Мы сегодня такие, мы понаслушаемся каких-то проповедников, мы где-то с чего-то там с Ютуба нахватаемся, мы там греческий язык, там, не знаю, какие-то отголоски, вот как я. Я такой же греческий эксперт, как и многие. И потом мы умничаем, и мы говорим, ой, он неправильно проповедует. Как сегодня мы неуважительно относимся к людям, которые нам что-то дают духовное, служители, которые стоят, которые нас приглашают в поклонение, которые нас приглашают к Слову Божьему, а у нас просто иногда хамское отношение к этим людям. Я вспоминаю, какой я хам был. Как быстро с нами что-то происходит странное. Как быстро мы очень странно относимся к людям, которые трудятся для нас. Послание евреям, там очень четко написано, как мы должны относиться к тем людям, которые наставляют нас. Которые наставляют нас. Там написано так, слушайтесь ваших наставников и подчиняйтесь им. Да, у нас столько трагедий в церквях было, столько злоупотреблений было. И мы как те самые, которые обожглись на молоке, отдуем на воду. Мы где-то обожглись, какие-то люди нами злоупотребляли, и мы сегодня говорим, да, я должен свое мнение иметь, я должен свою позицию иметь, я должен эту позицию всем показать. Нет, брат, все еще священное, вечное слово говорит тебе эти слова. Слушайся ваших наставников, подчиняйся им, они неусыпно заботятся о душах ваших, ведь им предстоит дать отчет Богу за свой труд. Мы обращаемся к вам, братья, с просьбой. Оказывайте почет тем, кто так усердно трудится среди вас, кто руководит вашей церковью и наставляет вас в следовании Господу. 1 Фессалоникийцам 5, 12, 13. Проявляйте к ним большое уважение и любовь за ту работу, которую они совершают. Будьте в мире друг с другом. Что это значит? Знаете, мне не нужно ничего почтения, там, чтобы со мной с 2 руками здоровались и называли меня как-то там невероятным образом, пастор Денис. Никогда я этого не хотел, не хочу, я надеюсь, до смерти не буду этого хотеть. Но одну вещь я ожидаю. Одну вещь я ожидаю, что люди, которым я сегодня служу, они просто будут уважать меня. И уважать то, что я делаю. И уважать то, как я отношусь к ним. И я ожидаю определенной отдачи от этих людей. В каком смысле? Я ожидаю, что и эти люди будут уважать меня. Я объясню, что значит уважать человека, который проповедует вам сегодня Слово Божие. Этот человек что-то знает и что-то мыслит в духовных сферах. И знаете, когда вот ты видишь, когда молодые люди, они делают резкие телодвижения в своей жизни, там, они то поедут куда-то, то с кем-то отношения заведут, то еще что-то начинают делать, и они советуются со всеми, кроме своих духовных наставников. Это просто выказывание неуважения к человеку, который поставлен самим Богом служить этим молодым людям. Это самое настоящее неуважение. К примеру, кто-то из вас сегодня захотел, там, я не знаю, пойти в какую-то библейскую школу и просто пошел.
Это мое видение, это на мою жизнь видение. Извини, брат, будь мудрым, уважай людей, которые, может быть, ты не признаешь это, но они гораздо умнее тебя в вещах духовных. Они тоже, знаете, иногда кажется, что идиот какой-то нам проповедует слово, мы такие умные. Но просто подойди и скажи, что ты думаешь по поводу этой библейской школы? Что ты думаешь по поводу того, чтобы я там учился? И знаешь, я тебе скажу конкретно, что я думаю. Я помню одного брата, он подошел ко мне и говорит, мы отправляем своих людей там, в семинарию в Казань. Я говорю, они вернутся в твою церковь. В смысле? Я говорю, они не будут молиться на языках, они не будут верить в чудеса, они просто перестанут молиться за больных. Да. И будут относиться определенным образом, как Алина говорит, чморить женщин будут. Чморить. Я это ему и сказал. И знаете что? Он просто взял и отправил их туда. Я говорю, зачем ты это сделал? Потому что ему все оплатили. Это легко, легкотня. На изи он их отправил. За дорогу оплатили, за еду оплатили, за проживание оплатили. Не надо поститься, не надо молиться, не надо деньги высвобождать для этого. А знаете, что случилось? Денис хоть и не пророк, но его слова исполнились. Сегодня это фактически люди. Все. Я не против, я очень сильно люблю, но у них есть определенные вещи, в которые они не верят. Мы люди, говорящие на иных языках, мы люди, видящие видения, мы люди, которые верят в чудеса, в сверхъестественные дары, в исцеления. И нам за это надо держаться, нам это надо культивировать. Вы понимаете, о чем я говорю? Уехали учиться в семинарию. Пошел слушать каких-то проповедников. Есть минимум 2 церкви, о которых я всем говорю, не ходите туда. Не ходите, это деструктивное место, где тебя будет, там разрушительная сила уже высвобождена, демоническая. И люди подходят ко мне и говорят, а что ты думаешь, я вот смотрю по Ютубу там одного пророка. Я ему говорю, это лжепророк, не смотри его. Это человек, который сегодня несет галиматью, и этот человек замешан в разных сексуальных скандалах. А мне нравится, я все равно буду смотреть. Так охота что-нибудь сказать такому человеку, но ты в смирении продолжаешь объяснять, открываешь Писание, объясняешь, в смирении говоришь, пожалуйста, не делай этого. А я пошел в ту церковь, а я там был на том собрании, я был на тех каких-то там, я не знаю, тусах, на той молодежке. Я говорю, ходи в любую церковь, вот туда иди, там молодежка, там у них какая-то движуха, лагерь. Вот, благословляем, нормальная, Богом помазанная церковь, но туда не ходи. Почему? Потому что капли уважения нет. Нет желания прислушаться, потому что я сам себе умен, я сам себе голова, я сам себе умник невероятный. Знаете, ребят, давайте будем честны, мы взрослые люди здесь собрались. Вот это все, оно убивает помазание в церкви. И когда вот эти вот люди приходят, они бунтуют. Знаете, это же бунт не против меня. Это показательно, этот человек показывает, что он гордый, что он сам себе голова, что ему вообще не интересны чужие мнения, кроме его собственного мнения. Поверьте мне, есть много вещей, в которых я профан. Я, например, в моде ничего не понимаю. Я не понимаю, как работают эти камеры, я не знаю, как покрасить этот видос, который мы сейчас снимем. Я много чего не понимаю. Есть какие-то вещи, из которых я верхушки нахватал. Просто... Я так примерно предполагаю, я не специалист в этом, но поверьте мне, дело касательно открывать церкви, развивать церкви, управлять церквями, созидать церкви. В этом я преуспел достаточно, как я понимаю, за эти 30 лет. Я в каком-то смысле могу сказать, что я специалист в этом. Заниматься бизнесом, я очень много лет занимался бизнесом разным. Я могу сказать, я хоть что-то понимаю там. Это как минимум 2 сферы, в которых я понимаю. Отношения с женой, у меня очень славные отношения. За 30 лет мы стали любить только больше друг друга. И у нас, знаете, вот этот вот сад любви дома. Мы счастливы друг от друга. И мы можем наставить других людей. Мы специалисты в этом. В каких-то вещах я не специалист. Как тебе там бегать, чтобы похудеть? Я вообще не знаю. Может, и не надо тебе бегать. Там один брат подходит, говорит, что мне сделать, чтобы в Америку уехать? Я говорю, я не уезжал в Америку, я вообще не специалист. Могу там кое-кого назвать, они знают, как с миграционной службой общаться, научат тебя. Но я вообще не знаю. Есть куча вещей, которые я не знаю, но есть вещи, в которых я специалист. Поэтому, знаете, мне удивительно, когда люди, начинающие свой путь в каких-то вещах, которые просто что-то услышали, семинары какие-то услышали, и они мнят о себе, что они что-то могут, они что-то понимают. Приди к специалисту в этой сфере.
Это называется уважение, это называется почитание, это называется внутреннее смирение. Четвертая вещь – это наше отношение к Дому Божьему или к месту, которое принадлежит, к имуществу, которое принадлежит Богу. Это наше отношение. У нас недавно у нас ремонт произошел, там такой у нас есть подиум, на котором я периодически сижу. И знаете, я вот так сел на этот подиум, новое, все покрашенное, по красоте сделано, люди трудились. Я руку опустил, и там такая щель есть. И я чувствую, руку опустил, что-то такое мягкое там. Жвачка. Жвачка. Я бы поймал этого человека и сказал: брат, ты у себя дома тоже на стол, под стол жвачки клеишь? А жена потом выковыривает это все. Это у тебя такое же отношение к Дому Божьему, как ты относишься к своему дому. Открыл жвачку, бросил вон там где-то в траву фантик, пожевал, куда-то себе под кресло прилепил эту жвачку. Ребят, мы находимся в месте, где это все имущество Божье. Это не тебе принадлежит, не мне принадлежит. Это все пожертвование огромного количества людей, принадлежащее сегодня Царству Божьему. Это принадлежит Богу Всемогущему. Твое отношение к этому. Вот подумайте сегодня, когда вы чем-то пользуетесь на территории этой церкви, или вы в другой церкви, вы где-то снимаете помещение, подумайте, как вы относитесь к этому имуществу. Знаете, у нас иногда очень удивительное отношение. Дома у нас порядок, но когда мы приходим в церковь и мы смотрим, там беспорядок какой-то, мы палец о палец не ударим, чтобы что-то изменить. Пусть там вон тот сделает или вот этот сделает. Засучи рукава в воскресенье после собрания. Возьми, я не знаю, там китмень, возьми какую-то косу, сделай что-то доброе для своей церкви. Можно легко зайти сегодня в ваши новые туалеты и сказать: ой, света здесь нет. Что за балбесы строили, тупорылые? И откуда у них руки выросли? Красавчик, у тебя руки из правильного места. Сделай нам свет. Вот это вот уже сложнее. Так легко сказать: вот здесь все грязно, вот здесь песок натянули. А так сложно взять эту метелочку, подмести, и так сложно это помыть самому. Мы в Доме Божьем здесь, ребят, находимся. Друзья, и наше отношение, оно свидетельствует о том, какое мы вообще отношение в целом к Царству Божьему имеем. Когда мы читаем о вещах, которые Иисус говорил об отношении к имуществу, Он сказал такие слова, 16 глава Евангелия от Луки, 10 стих: «Кто верен в малом, тот верен и в большом, и кто не верен в малом, тот не верен и в большом». И дальше 11 стих: «Поэтому, если вы не были честными в обращении с земным богатством, то кто доверит вам истинное?» И 12 стих: «Если вы не были честными с имуществом другого, то кто доверит вам ваше имущество?» Мы в аренде сегодня, там, где мы собираемся, у нас аренда. Но мы делаем какие-то вещи, во всяком случае относимся как к своему к этому, как к своему. И Библия здесь очень четко говорит: если ты к тому, что тебе не принадлежит, не можешь относиться по-божьему, то сам Бог, видя это, Он скажет: не готов получить свое, пока не научился относиться правильно к чужому. Отношение к имуществу. Знаете, мы иногда, вот церковь, у нас земли тут много. А у меня вот там дома сарая как раз нет, не знаю там, куда деть остатки ненужные стройматериала. На мусорку выкинуть трудно, рука не поднимается. Авось когда-нибудь через 15 лет пригодится. Пойду в церковь, положу где-нибудь в углу, через 15 лет вернусь. Че? Здесь тебе что, склад? Здесь тебе что, я не знаю, камера хранения? Как мы с Алексеем говорили, у них там годами, стоят эти машины разбитые. Кто-то поставил, говорит: у вас же тут земли много, давай машину здесь поставлю разбитую. Я каждый раз приезжаю, чья-то там разбитая машина стоит. Люди, охота сказать: вы что с вами? Поставь на штрафстоянку эту машину, плати за нее. Это твоя ответственность, это вообще к церкви отношения не имеет. Да, мы можем тебе помочь. Да, может быть, на 2 дня там тебе перекантоваться, некуда положить. Но зачем захламлять территорию церкви вещами, которые к церкви отношения не имеют? Или здесь камера хранения у кого-то, или здесь просто место, куда мы просто весь утиль, весь хлам свозим отовсюду. И так во многих местах, во многих церквях у нас отношение такое, типа: дома жалко там место тратить, давай я там принесу здесь все равно.
На ночь машину еще здесь можно оставить. А там яма еще есть. Я могу здесь масло менять, я могу здесь ремонтами заниматься. Чего? Братан, тебе что, здесь станция техобслуживания? Это церковное здание, это помещение, которое принадлежит всемогущему Богу для поклонения Ему. Я хотел бы, чтобы вот эти 4 пункта ты вынес отсюда с собой. Пересмотри свое отношение. Приходи сюда в 10 собраний, приходи раньше. Если у нас здесь поклонение идет, не броди вон там по улице, не нюхай эти ромашки. Ты не для этого сюда пришел. Не разговаривай здесь по телефону. Ты не для этого сюда. Выруби свой телефон. Никто тебе звонить не будет в это время. Нормальный человек. Отношение к Божьему народу. Что ты говоришь о людях, которые тебя сегодня не видят, не слышат? Как ты относишься к людям, которые сегодня здесь, в этой церкви, и ты там за спиной об этих людях сплетни распускаешь, всякую ерунду говоришь об этих людях? Знаешь что? Ты сегодня тот человек, который повинен в том, что убивается присутствие Божие в церкви. И человеку, о котором вы сегодня говорите, ему вообще все равно, но ты живешь со своей проблемой. Если ты сегодня говоришь о каких-то людях, ты сплетник. Если ты сегодня открываешь свой рот и о каких-то людях распространяешь зло какое-то, ты человек с нечестивыми устами, и Бог с тебя спросит за это. К его служителям отношения и к его имуществу. Вот это вот 4 вещи, которые либо убьют в нашей церкви помазания, угасят, и останется просто вонючий дым, либо которые начнут открывать новые и новые возможности для движения Духа Божьего. Любовь и Божий порядок. Одно без другого не существует у Бога. Оно не существует просто. Это будет тогда душевная любовь, если нет Божьего порядка. Если Божий порядок только требуется, это будет зона или армия, если там нет любви Божьей по-настоящему. Эти вещи, они друг друга дополняют, и эти вещи друг другу помогают. 12:27 у нас. Давайте мы закроем глаза. Я хотел бы, чтобы ты сам лично сказал своему Богу, который тебя очень хорошо знает, те вещи, которые ты очень хорошо знаешь о себе самом. Я хочу просто, чтобы ты обратился к Нему. 4 вещи. Какое у тебя было отношение к людям Божьим, к Его присутствию, к служителям Божьим, к Его имуществу? Как ты относился до сегодняшнего дня? Может быть, кому-то надо сказать: Бог, прости меня, пожалуйста. Я пренебрегал вещами, которые ты ожидал от меня. Я, может быть, относился совершенно по-злому к людям, которые окружали меня, и говорил злые слова им в спину. Может быть, я был человеком с гордым сердцем, который вообще не признавал никаких служителей и не хотел иметь над собой наставников, с которыми бы я был способен посоветоваться. Отец, в этот прекрасный день мы поклонялись Тебе, славили Тебя. Господь, Тебя мы искали всем сердцем своим. Отец, слыша Твое драгоценное Слово, которое вечное и святое, мы понимаем, что для Тебя есть очень много практических вопросов, которые они важны для Твоего сердца. Господь, практические вопросы, как я отношусь сегодня, Господь, к Твоему присутствию, когда проповедуется Слово, когда идет поклонение, что я делаю в это время? Господь, для Тебя так важно, как я отношусь к людям Божьим, для Тебя так важно, как я отношусь к своим служителям, для Тебя так важно, что я сегодня имею по отношению к Божьему имуществу, как я отношусь к этому. Отец, мы молим Тебя, чтобы страх, настоящий Божий страх и настоящий Божий трепет был у нас в этих сферах жизни. Чтобы мы были теми самыми людьми, которые не угашают Духа Святого, а делают все, чтобы Его присутствие было больше. Делают все, чтобы Его славы было больше. Во имя Иисуса Христа. Небесный Царь, мы поклоняемся Тебе. Господь, в этот день молюсь, Господь, чтобы все вынесли отсюда для себя правильное отношение, Господь, и позволили Твоему Слову изменить сердце во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе. Аминь.